Прожуй. Сейчас тебя камера поймает. Привет, друзья. Мы снова выбрались на рыбалочку. Сейчас Егор там прожует. Он прячется. Выбрались мы на то же место, где были 2 недельки назад. В общем, местечко нам понравилось. Да, и там хорошо, и тут хорошо рыба ловит. Рыба клюет хорошо, да. У Егора вчера было день рождения. Ребята, просьбочка в комментариях поздравить юного рыбака. Написать буквально пару слов пожеланий. Вот. Ну а мы сегодня будем ловить рыбку. Как всегда. Что-то вкусненькое приготовим. Как всегда, в принципе, мы любим готовить. Там Леха. Леха, привет! Шалом алейкум. Пару слов поздравлений для нашего юного рыбака. Вот еще один юный рыбак. Здорово. Он шагает. Егор, иди покажу, что я тебе подарил. Сейчас, погоди. Пару слов буквально поздравлений в комментариях. Вот. Ну а что, мы начинаем. Замешиваем прикормку. Будем ловить толстолоба. Пытаться ловить. Вот именно. Попробуем карпика поймать. Ну так закинули уже поплавочечку. Вот. Поплавочек плавает, если вам видно. Ну, а мы раскладываемся. Вот нашего юного рыболова есть уже необходимый атрибут ночной рыбалки. Вон тут Фонарик. регулируется. Вот. Ну покажи, Егор, включи, покажи, как работает. Вот, светится, всё регулируется по Свет. дальности. Да. Незаменимый атрибут ночной рыбалки. А, кстати, да. У Сашки тоже он фонарик есть. Там вон люди тоже, ребята, отдыхают, ловят рыбу, купаются. Ну что, мы будем замешивать прикормку сейчас, раскладывать наши удочки и будем рыбачить. Значит так, ребят, по прикормке у нас идет сазан карп и монстр карп тутти фрути. Это у нас мед и тутти фрути. И добавим мы немного еще макухи, обыкновенной макухи. На толстолоба у нас идет планктон водяная блоха, технопланктон. Идет технопланктон клубника и технопланктон мед. Вот такая вот рыночная оснастка на технопланктоны. Вот. Также у нас есть меласа ананасовая, уже пользованная баночка. А по наживке у нас червь и опарыш. Ну что, ребята, будем замешивать прикормку и начинать. 7 часов, почти 7 часов, уже хочется кушать. И надо что-то приготовить. Мы решили сегодня запечь картошечку с крылышками куриными, с овощами, в фольге, на костре. И сделать овощи-гриль, так как у нас лето, летний период. Нужно кушать овощи. Вот именно. Сейчас будем, значит, чистить картошечку, мариновать все это дело. И готовить, кушать. И все. Чистим картошечку. Покупались мы с Егором хорошо. Уже ребята сходили, скупались. Водичка как у нас? Хорошая такая, охладились. Прекрасная водичка. Да. Только шмель теперь вокруг меня летает. Ну, шмель это не страшно. Ну, когда ты мокрый, знаешь, что у тебя что угодно укусит, страшно. В принципе. Сейчас мы подготавливаем овощи. Подготавливаем крылья. Егор вон в палатке. В общем, ребят, подготовили овощи. Сейчас нарезаем их на 4 части. Правильно. Видно было. Як. И будем запекать. Сразу выкладываем на фольгу. Потом А все это костер? покажу. Разожгем костер, оно еще пока мариноваться будет. Мы разожгем костер. Пожарим овощи. Чуть не упал.
картошку. Картошка у нас не крупная. Режем ее на 4 части. Саня сидит уже, кушать хочет. Угу. Вечно голодный пацан. Ну, растущий организм никто не отменял. Есть надо много и часто. Сейчас и много. Морковку мы тоже нарезаем. Опа, поклёв. Вот, ребята, вот пока мы тут готовили, вот такой О, вот карпик небольшой. Вот. оттянул сильно. Хорошо клюнул так, пузатенький. Угу. Наелся уже прикормки. Но мы его сейчас отпустим, он очень маленький для нас. Так что и продолжим готовить. Начала. В общем, ребята, отпустили карпика. Егора укусила оса, откуда-то взялась. Нет, пчела. Ну или пчела. Она худенькая была. Приложили лучок. Ну и продолжаем. Перезабросили удочку и продолжаем готовить. Без приключений вообще не может. Как угодно. Вот, произвольная нарезка. Ой. А это что? Лучок нарезаем Папа, это что? полукольцами. Водичка. Это масло. А похоже на... Что тихо? Ну, на камеру спишь? На камеру его. Вы это все не слышали? Это обязательно должно попасть в эфир. Папа, ты удали этот эфир. Нет, это как раз таки попадет. Произвольно нарезаем, произвольно съедаем. Все правильно. Хорошая поклевочка, но карпик маленький, клюнул на опарыша. Что за морковка такая? Ну, хоть нормальный. А лук вкусный. А лук хороший. Кто? Лук острый такой. Хороший. Ты смотри, не порежешься. Карпа тут смысла нет, вообще не клюет. Егор, попробуй лук. Хороший здесь лучок такой. Что, хочешь? Вкусненький он. Смотри, берешь лучок. Вкусно, хороший. Ну расскажите что-нибудь, какие-нибудь истории, что ли, для эфира, для нашего молодого канала. Кто? Так кто-нибудь. Я могу рассказать, как мы играли в игру, это на улице. Брали, это, я слышу, они... Ребята, опять поклев. Ребята, вот такой карасик живой. Хороший. Вот это живой, Вот. не выскочил. Уже хороший, уже можно оставить такой. Да. На жареху пойдет. Ребятки, так что сейчас садочек и продолжаем готовить. Нажмите паузу кто-нибудь. Да, расскажу историю. Давай, рассказывай. Короче, идет, слышу, идут они. Ярик, Влад и Егор. Выходит, я сижу за углом. Выходят они. Влад повернулся, посмотрел на меня, а он первый шел. Ярик второй, Егор третий. Повернулся Влад, потом Егор, потом этот Ярик. Я уже не выдержала, засмеялся, они, Саня, им побежали. Неправильно. Погоди, отойди. Я неправильно нарезала. Отойди. Мы... Я готовлю ужин. Егор, ты вообще неправильно режешь. А я съедаю ужин. Саня, не позорь А кадр. это было Леха на червя. Да? Короче, очень смешно было, когда они не заметили меня, вот все повернулись. И смотрите, мы когда были вон там, где много машин ехали, он, короче, за нами следил, да, Сань? Кто? Ты. Мы тебя сзади увидели. Да, Мы тогда обосрались. побежали за угол, а меня потом... Ты чего так режешь? Смотри, хочешь покажу, как правильно режешь? Нет! У меня задруг такой. Да вообще ты неправильно. Видишь? Вот так вот на уголок режешь. Да, я покажу. Короче, это вообще капец.
Все, включил. Вот у малого Мы денег готовим ужин. нашел. Что вы говорите? В прямом эфире кухня от Женами Егора. делите, это тоже тогда за отдых. Да. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Что так мы Отлично. Папа, Да. смотри, я нормально, я правда не как ты морковку режу, но... Но намного толще он. Вот такие вот куски у него получатся. Я думаю, морковки вообще по барабану, как ее нарезать. Блин, Ну, сейчас перережем. 5 секунд прошло. Камера пишет Да. ваши кулинарные действия. Да, что за пришла? Курочка, мышек. Я даже не могу сказать, он больше мешает или Ну. помогает. Егор, скажи, Так. какая водичка была? Все, ребята, Егор. Ну можно я? Нет, ты сейчас пальчики можешь порезать. Я знаю. Ну все, давай, может, я буду продолжать. Сейчас, я хочу продолжить. Ты- Ну, пускай продолжают. Мы удочки перезабросили, у нас все хорошо. Мгм. Главное, чтобы пальцы были целые. Мгм, а если не Вот будет? этот пальчик вот подальше ставь. Если пальцы не будут целые, то не сможешь играть в Майнкрафт. Так что береги пальцы. Можно я рукой? Давай я продолжу. Помощник мой. Егор, Давай я продолжу. На ножик. ты же испуган. На ножик, а я это доем. Все, овощи мы подготовили. Сейчас будем рыбалку снимать теперь. Да, папа? Остались у нас, ребятки, крылья. Овощи. Овощи то потом. А сначала крылья. Отрезаем мы, значит, Папа, первую фалангу. Она нам не нужна, ее в мусор. папа, а я пошел переодеваться. Крылиную. Пап, А что? папа. Всё, Так, Макс, последите. Хорошо, все. Вот такая у нас, ребятушки, рыбалочка. получилась красота. Да. Сейчас мы это все Посолим. посолим. Давай, Егор, соли. Кого поплавок? Давай ты ж хоть в камеру улыбнись. А ты ж не в одном месте соли. Все, молодец, хватит. Хватит. Соль мы Посолили. посолили. Чуть-чуть. Это что? Можно я? Не, это ты с перчиком я сам. Ну, ну, чуть, можно я? Давай, чуть-чуть. Поперчили. А это что? Чуть-чуть кавказских трав. А Кавказ это что? Кавказ это регион в России, там горы красивые, А это что? река Терек А это протекает. что? А Это это приправа для шашлыка у нас. Все, хватит. Добавляем мы чуть-чуть, Можно я? я сам, с масличком. О, птичка, да, птичка. Все, хватит. Масла лишним не будет. Угу. Еще живчика добавим. Живчика нам не нужен. Это шутка была. Все прикольнулись. Да, папа? Да, сына. Мой папа И берет чтобы перчи. от жира отмыть руки, оденем перчаточки. Да. Не отмывать, точнее. Ну не отмывай. Потому что отмывать идти далеко. Отмывать у нас, ребятушки, Сань, это знаешь, хорошо. что-нибудь в камеру привел? Перемешиваем. Лучочек можно поразбивать. Вкусно? Приправой пахнет. Ребятушки. Что мы это перемешиваем. И оставляем минут на 20-30 мариноваться. А пока мы еще подготовим
овощи для овощей гриль. Да, И разведем костер. Вверх. Все, тяни, мотай. А выше подними вторую удочку. Тяни. Ближе подходи. Снимай. Все, спокойно. Эх, нету рыбы, а поклевочка была. Ладно, иди, нажимай паузу. Сейчас перезабрасывать буду. Ребята, вот такая у нас запеченная картошечка получилась. Да быстрее уже, давай, я голодный до Вот ужаса. такая прелесть. Сейчас будем ужинать. В первую очередь покормим детей, а то дети уже Дети очень уже хотят пальцы кушать. съедают. Все. Так что будем и поставим сейчас овощи. У меня фонарик полностью. Что, ребятки, время у нас 9:30 вечера. Детишек мы уже покормили, отправили в палатку отдыхать. Сами сейчас будем ужинать. Леха там уже на ходу стоя кушает. Вот пока поклевочек нету. Были тут там карасики. Вот. Овощи у нас еще доготавливаются. Ну а мы будем начинать ужинать. В общем, всем приятного аппетита. Ребята, время у нас начало 11 ночи. Поужинали, вот, пьем кофе. Озеро вообще затихло. Да, сынок. Так. Дети еще не спят. Все время подъедают что-то. Вот. Ну что, сидим, отдыхаем, пьем кофе. Рыбка гуляет. Гуляла, точнее. Ну, сейчас вообще прекратила. Так что сейчас чуть посидим. Может, будем ложиться спать, если не будет поклевок. А с утра снова на рыбалку. Ребята, доброе утро всем. Время 6 часов. Ночью поклевочек не было. Легли, подремали немножко. Сейчас продолжаем рыбалить. Пьем кофе. Малышня он уже завтракает. Погодка чуть-чуть пасмурная. Дождик подкапывал. Ничего себе, Вот. дождик. Крупный кап. Вот. Но пока еще такого сильного нету. Мы сидим, ожидаем нашу рыбку. Дрова. Ой, дрова. Кидайте сюда. А я побежу за дрова. Лехи толстолобик. Маленький. Наконец-таки начал клевать. Это крокодил. А пока не ощущаю. Там и толстолоб.
Как я люблю такие моменты, когда оно все одновременно начинает. Я хоть успел видео включить. О. Ну давай третью уже до комплекции. Ой, стоп. Да ёб твою. Ребятушки, лобатенький. Ребятушки скупались. Водичка хорошая. Да, сынок? А можно, когда ты еще раз захочешь поплавать в воде, можно ты меня возьмешь на плечи? Можно. Да, водичка очень классная. Только Водичка не надо классная. меня бросать, как Просто в море. очень классная. Хорошо. Нашли 3 больших камня. Один я кинул, другие все Макс. Водичка. Да я Хорошая. скажу. И мы Говори. видели уже на 24 месте. Мгм. Ну вот рядом. Папа, Что, скупались? Продолжаем рыбалочку. Больше пацаны говорят, чем я. Но у них рот уже И когда, почти сутки не закрывается. когда я здесь был 2 рыбалки назад, или 3, то камень, который сейчас там сухой стоит, он полностью был затоплен. Вот так вот за пару дней уменьшилась вода. Ах. Ладно, ребята, продолжаем рыбалочку. О, карасик. Это карасик, это толстолобик. О, толстолоб, нормально. Заветку на губу. Да не, он маленький, его надо. Какой он маленький, большой. Папа, мы его не будем? Что, ребят, на этой ноте будем заканчивать нашу сегодняшнюю рыбалку. Да. Есть у нас в улове немножко толстолобов, карпик, ну и караси, само собой. Вот. Еще раз просьбочка поздравить нашего юного рыбака с днем рождения. Ручка хочет помахать, наверное. И если вам понравилось или не понравилось видео, ставим пальчик вверх или вниз, пишем комментарии. И до скорых встреч. Пока-пока.